Всем привет, вы на канале Аня Прочь Природа. Сегодня будем снимать на природе. Сейчас вам покажу, где мы находимся. Вот, блин. Короче, я не могу вам показать, что, ну, как бы, перевернуть уже камеру не могу. Я зафиксировала, не знаю, что это такое для YouTube, что-ли больше нельзя. Ну, короче, я вот так вам переверну, вы все увидите. Так, смотрите. Я нахожусь сейчас на природе, в детском саду, где рядом работает моя мама. Да, это первое мое видео, самое первое. Думаю, оно плохо обработано. Поэтому, если ты мне строго, потому что я еще никогда не снимала, не была блогерша. И то есть, только сегодня я воплотила мечту. Мне можно было вчера, но вчера интернета не было, я не смогла. Вот, столько вот тут клена. Много. Можно маме подарок сделать, но мне сейчас этот клен вообще не нужен. Ну так, честно сказать, вот еще один клен, который походу оборвали. Там сейчас подойдем к еще одному клену, там тоже клен оборвали. То есть вот этот получается практически один, у него тоже нравится все борода. Так, вот домик, типа домика. Вот, клен еще один целый. Ну, практически сам же. Вот здесь еще несколько листочков. Короче, в детском саду наступила осень, как и у всех. Ну, по-моему, здесь в детском саду лучше всех очень. Так, давайте попрыгаем. Я сейчас в осенних вот таких туфельках. Ну, в кроссовках школьных, на самом деле. В курточке, в кофточке. Ну, мы, кстати, подойдем к заправке Лукойл. Вот заправка Лукойл. Тут фиг знаете что, крутящая фигня какая-то. Что делать? Вот все дела. Короче, я не могла быть сегодня в школе, но мне нельзя. Ладно. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Ну и на этом закончим. Сейчас я еще одно выложу видео.